Если в квартире скрипят полы, есть недорогой и эффективный способ устранить проблему. Через щели находим лаги, на которых лежат доски, и вкручиваем туда саморез. Потом между саморезами натягиваем ниточку, она как раз и покажет, где лежит лага. Вдоль натянутых ниточек сверлим отверстие и вкручиваем туда саморез, чтобы прикрепить доску к лаге. Закрутил около 100 саморезов, проверяем и сравниваем с тем, что было. Полы теперь не скрипят, а вот так было до ремонта.